Таинство освещение, как и прочие церковные таинства, имеет евангельское происхождение. Оно было установлено самим Христом. Мы видим, как Господь посетил дом милосердия в Иерусалиме. Мы видим, как ученики Христова возлагали руки на больных, и они получали исцеление. Но мы видим, не только через возложение рук подавалось исцеление болящим душой и телом людям, но также святые ученики мазали мазались маслом, и больные получали исцеление. Таинство еле освящения чаще называют соборованием, поскольку оно обычно совершается несколькими священниками по чину семью, по числу помазаний и молитвословий, но допускается и меньше. Обычно это богослужение, это таинство совершается следующим образом. Выходят на середину храма священники, совершают освящение Илеи, все собравшиеся люди, больные, немощные. Они стоят за этим таинством, слушают молитвословие и совершается над ними семикратное помазание. После службы верующие могут забрать домой оставшиеся после таинства Илей. Обычно очень многие люди приносят с собой бутылку масла и освещают ее целиком. И потом, получается, узнаешь о том, что они готовят с ним пищу, употребляют его в пищу. На самом деле делать этого не нужно. Этим маслом обычно мы помазываемся. Помазываемся в домашних условиях, помазываем все части тела. Если что-то болит, то мы можем помазать это крестообразно. Поэтому мы к этому священному маслу должны относиться тоже с благоговением. Он не хранится в холодильнике, он не хранится в каком-либо другом месте, но но обычно он хранится в том месте, где у нас божничка, где у нас иконочки, где мы обычно в свое время посвящаем нашему Богу. Обычно таинство соборования совершается в церкви, но иногда и на дому, над больным, который по состоянию здоровья не может прийти в храм. Однако не надо воспринимать еле освещение как медицинскую процедуру, когда о духовном аспекте и мысли нет насколько действенно это таинство будет для человека, зависит от его веры, насколько человек верит. Если человек искренне верит, что он исцелится от своего недуга, если человек искренне верит, что Бог простит ему грехи, то оно будет так. Но если человек приходит неосознанно, неосмысленно и не придавая никакое значение этому таинству, то обычно это таинство для человека становится бездейственным. Таинство соборования обычно приурочивается к каким-то особым событиям церковного года в Русской православной церкви. Это чаще всего период Великого поста, реже Рождественского. Мы знаем, что таинство соборования обычно за богослужением, за, за этими молитвами мы молимся о том, чтобы Господь исцелил и простил человеческие грехи. Обычно мы верим, что в таинстве соборования Господь Бог прощает человеку его забытые грехи. Ведь очень часто человек совершает грехи ведомо, а бывает и неведомо. Бывает, человек в памяти хранит или помнит все свои немощи и совершенные ошибки, а с другой стороны человек бывает и забывает. И в памяти его стирается совершенно всякая память об тех грехах, которые он совершил в своей жизни. Как правило, к таинству соборования прибегают раз в году. После этого крайне желательно в ближайшее время исповедаться и причаститься святых христовых тайн.